Мы знали, что они придут за нами, как это всегда случалось прежде. Васис! Это не последний. Кто здесь живет? После войны город погрузился во тьму. Никому не показывай свое лицо, поняла? Это ребенок? Не бойся. Видишь? Я уж думал, что мой сын последний свободный подросток. Твоя дочь учится в академии. Ее забрали осенью. Смирно! Академия начнет новую войну и отправит наших детей на передовую. Я найду ее по ту сторону. Пока у нас есть хоть клочок земли, они от нас не отстанут. Время еще есть? Очень мало. Великой республикой и торжественно клянусь хранить ее верность и защищать ее. Одна страна. Сидеть! Один язык. Пошел нахрен! Один флаг.